привет! Вы на канале Мими ТВ Баку. Сегодня я буду собирать железную дорогу из мультфильма «Паровозик Томас». Поехали! Это Томас. Дорог и запустила паровозика Томаса. Это паровозик Томас. Это паровозик Томас. А это его вагон, который он везет. Почтальон, гордо, очень грозный он. Эмили знает, что и где. Генри любит похудеть. Эдвард поделиться рад. Тоби, он их старший брат. Команда из 8 друзей возит грузы всех быстрей. Разноцветных паровозов в целом мире нет нужней. Вместе делают всегда очень важные дела. Только роль у всех своя. На мой канал Мими ТВ Баку. Нажимайте на колокольчик, чтобы вам приходили мои новые уведомления. Пока-пока! Команда из 8 друзей возит грузы всех быстрей. Разноцветных паровозов в целом мире нет нужней. Вместе делают всегда очень важные